пожалуйста, про сегодняшние сражения, что самое будет, будет выдавать тут, взагалі хто кто як как будет. Это чемпионат Украины среди младших юношей, очень серьезное испытание для самого, самого маленького возраста в Украине, по которому проводится чемпионат Украины. Вот. город Ужгород собрал всех очень хорошая организация, хотел бы отметить изначально, очень хорошую организацию турнира, очень хороший зал. Согласно практически на 100%, на 100 согласно правилам АИБА, все организовано. Благодарность вновь пришедшей руководству ребятам, людям, которые пришли к руководству Закарпатской области федерации бокса. Сколько сегодня будет брать участие? И детей из каких регионов? Всего 254 участника у нас будут брать, брать участие в соревнованиях. Вот, из разных областей Украины, в том числе Донецка, Луганской области как загалом уже них, смог тех, ну, затягнуть такой турнир такого уровня сюда, вот такие переваги керувались? Вы знаете, мы еще раз тогда хочу вернуться к руководству Федерации бокса Закарпатской области, которая, ну, скажем так, взял, нашла все ее мужество взять на себя этот турнир, потому что проведение турнира такого...